Всем привет, меня зовут Оля, я партнер компании Skinny Body Care. И сегодня, если честно, нахожусь чуть-чуть в легком шоке после своей встречи со своей старой знакомой. Не виделись мы с ней очень давно, но пролистала свой список, нашла ее у себя в списке и решила предложить ей бизнес в компании Skinny Body Care и пригласила к себе в гости. Когда она пришла ко мне, я ей сказала, что я развиваю свой бизнес. И сначала чуть-чуть схитрила, говорю, за городом. Я выкупила здание